Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі програма у центрі уваги. Наш сьогоднішній гість начальник Херсонської міської податкової інспекції Сергій Володимирович Олефіренко. Вітаю вас! Добре! Отже, наша сьогоднішня тема звучить так: оподаткування відсотків за депозитами громадян. Ми знаємо, що ця тема зараз хвилює багато херсонців і. Хочемо дати такую маленьку довидку. Отже, с 1 августа вступил в силу закон No1588 о внесении изменений в налоговый кодекс Украины и некоторые другие законодательные акты Украины относительно пассивных доходов, которые регулируют вопросы налогообложения процентов, начисляемых на депозитные вклады граждан. И первый вопрос к вам, Сергей Владимирович. С какого времени действуют новые нормы закона? Ну, вы уже сказали, что с 1 августа они действуют. И на сегодняшний момент уже финансовые банки и финансовые установы уже перечислили у нас более 20 Банков филий, фили, банков финансовых, финансовых установ, которые уже успели перечислить ни много ни мало миллион четыреста за август месяц. То есть, ну, как бы сумма достаточно внушительная. И это очень хорошее подспорье. И тем не менее, мы говорим о том, что все-таки вклады в банках есть. А какие пассивные доходы граждан облагаются вот по этому закону? Легче сказать, что не облагается, потому что как бы, это будет гораздо проще. У нас не облагается это пенсионные вклады, у нас не облагается стипендии, у нас не облагается заработная плата, и у нас не облагаются социальные выплаты. Все остальное облагается. То есть, если начисленные, вот то, что я перечистил, это не облагается. Если дополнительные какие-то начисления идут по процентам, они облагаются. А скажите, пожалуйста, по какой ставке облагаются вот эти проценты по вкладам опоссивные? Ну, ставка у нас одна, 15 процентов. Она не изменена. Если раньше при предыдущем проекте, который хотели внедрить, там было от 15 до 25 процентов, я не помню. Там, то сейчас именно ставка одна, 15 процентов, вне зависимости от суммы, она она одна. То есть это касается вот конкретно тех процентов, которые были начислены на депозит, а саму сумму депозита не затрагивает? Совершенно Только проценты на депозит. Ну как бы сумму депозита нельзя затрагивать, потому что он уже в свое время был обложен налогом. Люди же, наверное, сэкономили какие-то деньги и положили на депозит. Однозначно только проценты. А вот эти э, налоги люди должны заплатить сами. Как вообще происходит эта процедура? Нет, э, начисляются они все и удерживаются непосредственно банком, финансовой установой. Однозначно на людей это не распространяется никак. Никаких трудностей, никаких там дополнительных проблем у них нет. Они этого не видят. Еще один важный вопрос. Должны ли люди отчитываться э, в налоговую инспекцию? Вот... Так же самое и отчитываться они не должны. Потому что все это делают банки. Банк сам уведомляет нас, у нас есть такая форма 1ДФ, где он дает уведомления. И могу даже, наберет, наверное, вам сказать, опередить вас, ваш ход, ваши мысли, что сам, сам по себе плательщик он будет закрыт в отношениях конфиденциальности. То есть если банки перечисляют, то они перечисляют одним массивом, одной суммой. То есть там есть все плательщики, но они, они одной суммой проходят. То есть не раскрыт плательщик, не, не, не плательщиков а из лицо не раскрыто индивидуально. То есть банковская тайна Совершенно сохранена, сохранена. Все об сохранено, этом переживать да. не стоит. То есть на себя ответственность берут финансовые установые банки, которые начисляют и перечисляют бюджет. Еще один вопрос, который вот волнует наших зрителей, мы об этом знаем, это. Вот процентами обладаются банки, кредитные союзы, ну то есть налоговые агенты, да, как это принято говорить. Этот налог поступает в местный бюджет? Нет, налог поступает в государственный бюджет, потом идет дробление, то есть уже на уровне государственного, когда он, когда он поступает, там уже идет дробление на другие там местные бюджеты, то есть уже идет перераспределение. Однозначно он сначала поступает в государственный бюджет. Угу. По какому курсу будет определяться сумма до налогообложения по вкладам, которые в валюте? ну всегда было по курсу национального банка на дату уплаты то есть если мы уплачиваем сегодня то по курсу нас банка пересчете идет все все достаточно просто никто ничего не придумал нового потому по курсу нас банка на дату на дату уплаты пересчете естественно на цену валюту, на, на курс национальной валюты и еще такой вопрос: вот если, допустим, человек досрочно расторгнул договор, возвращается ли уплаченный налог? И если да, то каким образом? Ну, банк самостоятельно идет ну, перерасчет ведет. То есть на человека это никак не распространится. И все, если даже, допустим, как мы говорим, там они заплатили излишне, банк перезачтет все, и человек получит ровно столько, сколько он должен получить. Никаких проблем в этом не будет совершенно. То есть, подводя итог нашего разговора, мы делаем вывод, что человека практически не затрагивают эти да, налоги, то есть да. все делается совершенно автоматически. Верно. Да. Еще один такой волнительный вопрос для граждан по поводу перечисления денег с карты на карту, по поводу пенсионных, зарплатных, стипендиальных карт. Что можно, что нельзя, и если есть какие-то ограничения, для чего они? Ну, я хотел бы вам сказать, что все-таки, наверное, банкиры лучше это скажут, но тем не менее попытаюсь правильно ответить. Для чего это сделано? Потому что до, до недавнего времени на карту можно было и ложить деньги, и снимать, вне зависимости от того, зарплатная она или нет. То есть я говорю по себе, у меня универсальная карта была, я мог так же само как положить на карточку деньги, так и снять. То есть, зависимости от того, зарплатный это проект или не зарплатный. То есть, достаточно было хорошо и правильно. Но для того, чтобы выкружить это все на сегодняшний с, сейчас с нормой закона, естественно, карта, если она зарплатная, она зарплатная. Если она универсальная, то она универсальная. То есть, эти вопросы надо урегулировать. И, насколько я слышал, и знаю, то сейчас, если чистая зарплатная карта, я деньги на нее положить не могу. Спасибо большое за роз'яснення по цьому закону, який взволновал многих граждан. В ефірі була програма у центрі уваги. Сьогодні ми спілкувалися про оподаткування відсотків за депозитами громадян з начальником Херсонської міської податкової інспекції Сергієм Володимировичем Олефіренко.